славный, трезвый сень, тихий крошечный Христос. Месяц выложился в тень, гладил лен его волос. Бык вдохнул лицо могил, и солома от душа на упругое коленце посмотрелся чудеса. Воробьи сквозь рэнди крыши яслям хлынули в удвой, а бычок прокрашивался в мыши, одеяльце на угубой. Пёс прокрашивался в тёплый ночи, полезал в её тайком. Всех уютней было кошка, ясля греет дитя бычком. Присмиревший белый козлик на село его дышал. Только глупый серый ослик всех беспомощно толкал. Посмотреть бы на ребенка хоть минуточку, и мне и заплакал. Звонко-звонко призвал свет на тишине. А Христос, раскрывший глаз, вдруг раздвинул круг зверей и с улыбкой полный ласк прошептал: «Смотри скорее».